Так, дівчатки, всі ми знаємо, що Алла Дмитрівна вже мала свій юбілей в домашньому кругу, в кругу різних. А у нас місяць спустя ми доганяємо, як обично. Якби це можна було нам зустрітися в ту середу, іменно коли у Алли Дмитрівні юбілей, ми б тоді, звісно, весело виділи. Так, почнемо імпровізований подарунок Алли Дмитрівна – концерт. Присвячений вашому юбілею. Да, присвячений юбілею, оказується, у нас, ну, шановні наші юбілярки, дай Боже, щоб нам ми всі тут зустріли наші юбілеї. Почнемо з красивого такого поздоровлення, де в шутку, де серйоз, ну, від душі. Алла Дмитрівна. 25 плюс 25 плюс 25, значить, ви молоді ще духом, і сім'я, і друзі тісним кругом собрались вас поздравить опять. Чудес на світі не буває, і юность не вернуть назад, і годи словно льдинки тають, но стоїть ли о них вздихати? З годами жінка мудріє, і в ній другая красота. И поступ гордая, и статность очарования полна. Чтоб дольше это сохранилось, желаю счастливо прожить, не волноваться, не грустить, а главное – здоровье. По мелочам не стоит огорчаться, ловите в жизни только позитив. Желаем каждым мигом наслаждаться, ведь ваш запас души непобедим. Ваш возраст, слава и почет, он каждому совет дает. За вашу мудрость и терпение, поклон и наше уважение. Спасибо. Сегодня Алла встала рано, чтобы потом ей не спешить, и начала, пока не поздно, себя в порядок приводить. Подходит Алла к белой ванне, чтоб чисто голову помыть. А шампуня, ну нет ни капли. Ну что же делать? Ну как тут быть? А у нас? А у нас есть подарочек для вас. Хоть в этот крем и несъедобный, но запах в нем же бесподобный. Так, Алла Дмитрина, чтобы ручки ваши были бархатные, чтобы моя хорошая всегда улыбалась и светилась счастьем. Все, моя хорошая. Так, дальше слушайте, все остальное для вас. Надеюсь. Знаем, Алла сладковешка, любит сладкое она. День конфет она не ела и уже огорчена. А у нас есть подарочек для вас. Ожерелье. Мы не можем тебе в день рождения дорогие подарки дарить, потому что с такими-то ценами нам нигде ничего не купить. Но не думай, что мы невнимательны. Ты дороже подарков любых. Просто нам этот день замечательный. Остается тебя лишь любить. Спасибо. Хоть не можем вам в день рождения дорогие подарки дарить, но и все же с большими усилиями мы могли кое-что прикупить. И хотим пожелать от души вам море счастья, здоровья, любви. И подарим вам ожерелье и оденем на плечи твои. А у нас есть подарочки для вас. Если грусть и печаль посетят тебя, разгони ты их чудом чудес и продай этот дар замечательный и купи себе мерседес. Не сочти за оскорбление эту шутку поздравления, Аллочка. Улыбайся, песни пой, знай, друзья всегда с тобой. Поздравляем! Счастья, радости, здоровья! На долгие годы!
А сейчас наш аматорский ансамбль выполнит для вас ваши любимые песни. Спасибо. Первая песня «Я надену красивое платье». Санечка, может быть, что-то почитать? Нет. Я надену красивое платье, выйду из дому в лунную ночь. Пусть мое запоздалое счастье не простит моя взрослая дочь. Пусть мое запоздалое счастье не простит моя взрослая дочь. И она может тоже влюбиться, погрустить и поплакать не раз. Что с душою моею творится, не поймет моя дочка сейчас. Что с душою моею творится, не поймет моя дочка сейчас. Я была молода и красива, надо мною светила луна. Появилась прядка седая, и весна мне теперь не весна. Появилась прядка седая, и весна мне теперь не весна. Во мне льдинку, и луна будет ярче светить. Попрошу я у дочки косынку, чтоб тебе на свидание сходить. Попрошу я у дочки косынку, чтоб тебе на свидание сходить. Приймайте далі наше поздоровлення. І в тому ж виконанні прозвучить пісня «Довгі курики». Домик стоїть над рікою, пристанью самої ріки. Парень дівчонку цілує, просить он правой руки. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Белая роза свидания, алая роза любви, желтая роза разлука, я умираю с тоски. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Белую розу срываю, красную розу дарю, желтую розу разлуки я под ногами топчу. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня.
меня. Любишь, не любишь, не надо, я ведь еще молода. Время наступит, полюбишь, поздно уже будет тогда. Годы прошли молодые, морщины покрыли лицо, волосы стали седые, больше не нужен никто. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Времени летят. Жизни нашей мудрость и тоска, осень жизни нашей рассветена. Юность пролетела, молодость прошла, осень жизни нашей нам пришла. Огорчений и в дни с улыбкой начинать, как в этот день рождения.
поздравления, пожелания, мира, света и добра, чтобы радость душу грела и исполнилась мечта, что все в жизни удавалось, и что и все, что хочется, сбылось, солнце в небе улыбалось, счастье, как никогда сбылось. На тему нашей творчевой заканчиваете. Запрошуємо на місця до столу. Будемо вітати вас далі. А я ще маленький скром. Дівчата мої всі хочуть свої подруженьки, але Дмитрині висказати все її сокровенне откровення душі, хто як її вважає. А ну, дівчатки, всі сердечка даруємо Анні Дмитрівні і називаємо, яка вона у нас прекрасна дівчатка. Так хочемо, начинаємо. Самая кокетливая у нас, самая тактичная. Самая кокетливая. Похлопай. Самая доходливая, самая лиричная. Даруйте себе. Самая мудрая, самая элегантная. Так. Анна Дмитриевна, самая ласковая, самая коммуникабельная. Самая любимая. А я желаю, самое главное, будьте при розумі, здоровье. И чтобы никто вас не допомогло, чтобы сами были красивы. Это самое главное в жизни у нас. Давайте мы самая безупречная, самая нужная. Я вам желаю, мы вам желаем много лет держаться в образе привычной, быть энергичной, динамичной, не знать ни горести, ни бед. Всегда любить и быть любимой, чтобы каждый день вас был счастливый. Желаем вам не видеть бед, не знать ни горя и несчастья, чтоб вам хватило на 100 лет здоровья, радости и счастья. Самая-самая веселая. Да. И будь всегда такая. Спасибо. Самая ранимая, самая отзывчивая. Самая гордая. Это надо. Самая певучая. Остальные девочки, побожания, хороя, песенка.